Да давай, давай. Ребята, всем огромный привет. В очередной раз выехали на рыбалку. Давно не был. Открывался как-то я по сорожке в этом году. Ну, неплохо половили. Потом еще несколько раз ездил, карасика пробовал ловить. Но карась не активный был пока еще. Несколько штук поймал, там пару. Но, в принципе, снимать было нечего. Сегодня я не один. Со мной приехал мой сын Никита. Приехали мы, значит, с ночевой. Место называется Черноисточный пруд. Будем пробовать ловить сорожку, подлещика. Может быть, лещ подойдет. Место здесь такое интересное, в принципе, нормально. Будем рыбачить на фидер. Ну, ребят, обязательно в таком месте, в красивом, мы немного приберемся за, ну, так скажем, нерадивыми рыбаками, отдыхающими, которые разбрасывают за собой мусор. О, видите, что оставляют, все же приезжают на машинах, ну и бросают здесь мусор. Ну, там я уже не говорю, все кусты просто завалены мусором. Ну, что делать? Сколько-то соберем, мешки взяли с собой. Ну так, чтобы поприятнее немного было сидеть. А так, что будем всю ночь сжечь мусор, может, кто-то нам потом спасибо скажет. Сейчас по традиции замешаем прикормку. Сын хочет открыть купальный сезон. Сейчас пойдет купаться, наверное, уже. Как, Никит, вода? Говорит, теплая. Ну все, ребят, сейчас замешаем прикормочку и начнем рыбачить. Сегодня такой хороший закорм сделаю, потому что взял очень много пшена, прикормки всякой, тунаев там. Ну, откроемся по фидеру сегодня, посмотрим, ночку посидим, отдохнем, а утром поедем домой. Все, не переключайтесь, я думаю, будет интересно. Так, по прикормке у меня Дунаев базовая. Пшена немного добавим. И Дунаев премиум лещ. Вот такая вот рабочая, в принципе, прикормочка. Темного цвета. Нормально. Так, засыпем базовой сперва. Обязательно. Уже черный. Так, ребят, делаю оснастку. Значит, патерностер. Поставил вот такой карабинчик. И сейчас на одном конце делаю петельку. На втором тоже ставлю карабинчик. И оснастка получится съемная. Так, катушки у меня такие вот. Вяжу восьмерочкой. Вот как-то так. И сейчас здесь тоже еще одну петельку. И буду ставить поводок уже методом петля в петлю. Ветер потихоньку стихает. Вид, конечно, шикарный. Гора белая. Это, Никит, гора белая, кстати. Вот. Там у нас горнолыжный курорт. Так, сейчас ставим кормушку, желательно закормочную. Ребята, смотрите, как сын уже кидает.
Четко, да? Пора кормиться и ждать ночную рыбку. Так, ребят, рыбачить будем на опарыша с мотылем, может червя. Я вот опарыша всегда высыпаю в ведро, чтобы он с прикормкой вместе взаимодействовал. Ребят, опарыш насадим. Ну, малинку. Ну, малинка это вообще капец, конечно. Кормовая. Опа. Сразу же. Есть, ребята. Нифига, сразу поклевка. Я кого-то тащу, Никита. Это, скорее всего, сорожка. Сразу, ребят, поклевка на мотыля. Вот, ты в сапожке идел. Судок тогда ты раскладываешь. Не знаю, кто там, но кто-то был. О, точно, сорожка. Хорошая, ребят, сорожка. Нифига себе. Никита, первая рыба. Так, ребят, настрою свою лампу. Аккумулятор взял. Сразу сейчас такую соорудил временную. А что временно, то постоянно. И вот сейчас она вроде как удобная, понятно, недоработанная, но удобная. Вот так. О, видите, ребят, светит. Отличная лампа будет. И здесь бережок будет освещать. Мы будем ночью рыбачить. А утром домой поедем. Подсекай, подсекай. Ты есть? Есть? Есть, есть. Ага, сорожечка. Давай. О, так Никита, это не сорожка, это ельчик. Ребят, Никита ельчика поймал, ничего себе. Я сейчас на кукурузу попробую. А я сейчас на клубнику попробую. А клубнику-то надо не в кормушку лить. Да. Так эту насадку туда макать. А Ха. я А? когда ельца поймал, я в кормушку полез. Ельца, ельца. Ельца. Ты видишь, сильно мотаешь? Сейчас все запутается так. У тебя кончик чуть-чуть подзагнуло. Хорош. Ты смотри туда, когда натягиваешь. А?
Опа, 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 опа. Подожди. Только ты подсекай. Смотри, Никит. Ты когда... Смотри, сейчас будет клевать. Смотри. На меня смотри. Ты тут вот так подсекай. То есть бери, подсекай сразу. А не сразу крутить начинай, понял? Сперва подсеки. Нет, это не клюет, это волна. Там сразу же видно, когда клюет. А то ты без подсечки, у тебя, конечно, она сходит. Поклевок. О, во. О, Что? Здоровое что-то? наверное. Есть. О, есть, ребята. Погоди, а я сколько рыб поймал? 2 или 3? Нет. 2. Значит, 2-2 у нас с тобой. Давай. Опа, ребят, Никитка тоже у нас поймал. О, Это сорожка теперь. Смотри, она заглотила. давай. Смотри, вон крючок в самой этой. Капец. Ага. Ну, хорошая. Смотри, у нее какая-то здесь штука. Это хорошо? Ее кто-то кусал или она в сети была. Какой-то нарыв. Я так не вижу. Отцепляй. Я уверена. У меня это клюет. Опа! Вот она, ребята. Рыба. Блин, по-моему, сошел. Блин, Никит, там крупный был. Мне кажется, нет. Или есть? Есть вроде бы. Есть. Есть. Все, молодец. Так ты далеко потянул. Отпусти сейчас ее. Снимай. Леску чуть-чуть смайнай. Вот так, да. Вот. Видишь, как она сразу, если она клюет, то ее надо сразу сечь. Ну все, отцепляй, закидывай, а я буду костер разводить. Я не умею отцеплять. Отцепляй. Крупная, слушай, да? Молодец, Никита. Вот так, ребята, рыбачим. Отдай. Не так не тяни, так оборвешь. Я не знаю как. Как не знаю, что ты же рыбак почти. Почти. Ну что, получается? Нет. Ну давай, отцепляй. О, Господи! Что? Она пошевелилась. Ну а что такого-то, давай. Фу. Какая она скользкая, тварь. На. Садок, Никита. Фу, что это? Что? Зверь надул какой. Что мне тут пузыри дуют? Короче, насаживай. Да, у нас есть. О. Там колбаса есть, жарить.
За леску не тащи, только за морду бери. Ну ладно, не бери, я сам. Вот он, ребята, первый красавец. Ночной. Ветер такой жуткий. Ну, взял он наконец-то. Он хороший. Полкило есть в нем. Класс. Да? Ребята, огонь вообще супер. Красота. Ребята, Никита спит. Такой вот костер развел. Тепло на улице. Хорошо. Дым отдувает. Ребенок спит. Шторм поднялся страшный. Что-то прибило с рыбой. Капец. Ребята, начался сильнейший шторм и пошел дождь. Ну, сами понимаете, рыбачить в таких условиях мы уже не будем. Капец. Костер затушили, он сейчас там еще немного горит. Сейчас еще водичкой подольем и уходим. Ну все, на этом все. Скорее всего, рыбалка заканчивается.